Украина в любом случае это гарант, гарант мира наряду с Россией. Вот. И ведь кроме всего прочего, есть же еще, еще сотрудничество в иных сферах. Люди отдыхают в Украине, люди ездят отсюда, население Приднестровья, независимо опять же от национальности и вот гражданской принадлежности, вот, едут, приобщаются к духовным святыням Украины. Поэтому на самом деле э как бы Украина очень широко представлена в Приднестровье. Украина сосед Приднестровья. И намного легче Украине протянуть руку помощи. Украина, как любое государство, должно оказывать непосредственную помощь своим соотечественникам, получение образования, в развитии культуры местных украинцев. Более детальные перспективы взаимодействия и сотрудничества представителей Украины и Приднестровья обсудят завтра, в День соборности Украины. Встреча пройдет в столице, в Доме украинской культуры.